Буду снимать рулевую тягу в сборе, поэтому для этого подомкрачиваем автомобиль, снимаем колесо, выворачиваем руль в левую сторону. Вот так, при замене в правую сторону, при замене левой тяги. И откручиваем наконечник. То есть снимаем, сбиваем наконечник рулевой тяги. Видео я делал, ссылочку держите, переходите, смотрите. Сбили наконечник. Тут можно его продиагностировать уже в полном объеме. Видите, палец, хоть он еще и не стучит, но люфтец имеется. И вот такое свободное вращение. Ну, то есть болтается палец в сухарях. И теперь мы можем вот таким вот движением взад-вперед еще раз продиагностировать рулевую тягу, сам шарнир. Вот. Слышу я, как косточка ходит туда-сюда. Разбираем дальше, снимаем пыльник. Хомут здесь и хомут вот там вот в глубине, на другой стороне пыльника. Вы должны его увидеть. У всех по-разному. Металлический хомут, пластиковый, у кого заводской еще может стоит. Демонтируем пыльник. Хомуты сняты. В этом месте идет фиксатор, вот выборка такая на рулевой тяге. То есть пыльник нам нужно пересаживать. Не знаю, если вы новый пыльник заказали, то понятно, что можно не мучиться его подрезать, снять. Если пыльник у вас один, то нужно эту часть, ну дело техники уже, эту часть смазать чем-то скользким и пересаживать. Пыльник, у меня пыльник такой, вон как бы резиново-пластмассовый, ну дебелый такой, будет, наверное, не очень легко справиться. Ну, нужно это сделать и стягиваем пыльник в эту сторону. Так, добрались до шарнира, сняли пыльник. Значит, показываю на новой тяге. Вот этот шарнир, который вон там. На спринтере добираться намного проще. На Вито это проблема, потому что не подлезешь туда. Скорее всего, есть какой-то спецключ, но я не знаю, я так пока делаю так. Значит, и опять же, каждая машина индивидуальна, но принцип одинаков. Резьба вкручивается в шток рулевой рейки, в сектор. За вот это дело хватаем ключом и прокручиваем. На рейке тоже есть для ключа, блин, как его показать, не знаю. Для ключа грани такие специально, чтобы удерживать это все дело. Вон ключ удерживает от проворачивания. Фиксируем. Вот таким образом я все делал, если видно. А другим ключом откручиваем. Здесь я не знаю, какой ключ, скорее всего на 41. Я вот старый ключ нашел какой-то, подточил, и он у меня пошел. И выкручиваем по резьбе тягу. Отпускаем и вот выкручиваем. Прокручивается. Прокручивается уже по резьбе. Если вы не отпустите, то просто будет шарнир прокручиваться. Вот так, вот все это дело. И вон что у нас осталось. Ответная часть с резьбой. Ну и вот, в общем-то, та проблема, по которой разбирал я. Так, вроде шарнир тугой, но просто там уже выработка имеется. Просто он подклинивает в некоторых местах и кажется, что туго. А так вот видите, вот именно тот стук, который исходил со стороны рейки. То есть это стучал шарнир рулевой тяги. Перебираем пыльник на новую рулевую тягу. Чтобы снять пыльник, нам надо снять рулевой наконечник, скрутить его. Поэтому перед этим замеряем длину, выравниваем шарнир, чтобы ровно стоял шарнир. И замеряем длину линейкой или чем, что у вас есть. Понятно, что это все приблизительно, чтобы какое-то время на развал схождения ехать надо будет по-любому.
Но чтобы какое-то время поездить или хотя бы доехать до развала схождения, нужно тягу новую выставить тот же самый размер при сборке. От центра наконечника замеряем расстояние до вот этого вот буртика. Почему до буртика? Можно было бы до резьбовой конца части. Видите, здесь буртик больше на тяге вот этого производителя. Поэтому до буртика замеряем, запоминаем и снимаем наконечник, снимаем пыльник. Чтобы снять наконечник с рулевой тяги, желательно тиски иметь. Если нету тисков, имеется вот на этой грани здесь тяги, то есть тяги грани вот на этой вот здесь в данном месте. Можно захватить ключом, но если получится, отпускаем гайку, контргайку и откручиваем наконечник. Наконечник свободно идет. Потом снимаем гайку. Ну, для верности можно потом, вдруг вы размер забыли или что, при скручивании наконечника считать обороты. Раз, два, посчитали, запомнили потом, чтобы на всякий пожарный. Так, и снимаем пыльник. Готово. Пыльник вроде целый. Откручиваем также на новой тяге наконечник. Гайку, одеваем пыльник. Выставил по размеру. Установил пыльник. По надобности положите смазки, если нужно. Двумя ключами на 24 рожковыми контрим гайку. Кстати, также можно и откручивать без тисков. Есть на наконечнике вот грани под ключ на 24 и гайка. И берем, законтрагаем это все дело, хорошо поджимаем. Контрольный замер. Сверяем. Все совпадает. И производим установку в обратном порядке. Готово. Тяга закручена. Закручиваем гайку наконечника. Устанавливаем на место пыльник. Обжимаем его хомутами. Готово. Все установлено. Проверяем люфт. Без колеса. Все. Все мертво. Все отлично. Автомобиль собран. Люфты устранены. Тяга заменена. Переходите на другие мои видео по ссылкам. Подписывайтесь на канал. Подписывайтесь на канал ВАЗ-2101-2107 ремонт и обслуживание. Ссылочка тоже будет в описании. Всем удачи на дорогах, удачи в ремонтах и до следующих видео.